Всем привет! Сегодня я заболела. Да, я болею. Не могу. Да. И у меня вся спина пропотела. И, кстати, сегодня воскресенье. А завтра понедельник. Я в школу не иду. Да, не иду в школу. Не знаю, если вылечу, то пойду. Но особо я не хочу идти. Так что я, наверное, заболею. Да. Просто лежу в кровати, смотрю мультики. И, может быть, сейчас буду смотреть iPad. Мой любимый. Ладно, всем